Так, ребят, всем привет. История чуть поменялась. Карты, которые я собирал на двенашку, на ту серебристую, вот они лежат. Они так что-то не доходят до них руки, так сказать. Взял сейчас другую себе машину. 1.8 ВАЗ 12 8 года. 16-клапанную. Сейчас смотрю, что здесь по музыке. Потому что без музыки есть вообще не вариант. Такие вот карты у меня. Европанель, все как положено, естественно. Магнитофон простецкий. Черный салон. Что самое интересное. Вот такая вот супер автовская двенашечка. 8 года она получается. И сейчас буду потихоньку разгребать с ней проблемы. Задние двери не закрываются. То есть они открываются сигнализацией, но не закрываются, получается. Отмыл чуть-чуть. Шумку отодрал старую, которая там отваливалась, не давала стеклу опуститься. Так что как-то вот так вот. Что еще по машине рассказать? Простенький магнитофон. Простенький магнитофон. Европанель красивышная. Просто бомба по сравнению с той, что было. Вот он 1.8 16-клапанный. Дубляж уже посадил на место. Но этот шестнарь стучит гидриками как барабан. Это просто что-то с чем-то. И хавает масло. Но 1.8 это в принципе стандартная у них проблема с поджиранием масла. В общем, вот так, взял аппарат буквально перед Новым годом за 85 тысяч рублей. Не знаю, кто говорит дешево, кто говорит дорого. Я считаю, это достойная цена, потому что здесь очень много мелочук, так скажем, которых надо доработать. Ну вот, в принципе, и все. Вот музыка планируется уже устанавливаться 2 усилителя. Ну, пока будет стоять один. Сила 35 квадратов. Хорошие медные провода в двери пойдут. Брендовские, так скажем. Ну, в принципе, пока все. Сейчас вот буду налаживать сигнализацию. Вот эти все штучки на место приклею на карту. Все их сделаю, чтобы они не дребезжали вот так вот. Все, чтобы было четко. У двери, получается, пришел в негодность вот этот вот толкатель, как он правильно называется. Все, ему кирдык. Вот, купил новый. Сейчас будем инсталлировать, так сказать, и собирать все назад. Так, в общем, при установке вот этого моторчика столкнулся с такой вещью, что он полностью не закрывал. То есть он щеколду вот это вот опускал, вот который там двигается, но полностью не закрывал. Пришлось вот делать, это было в комплекте, делать вот такую вот штучку. Сейчас все полностью работает, все закрывает. Сейчас поставлю, покажу. Так, ребят, ну вот, в принципе, сделали. Здесь все вот эти вот фишечки замотали в мягкую штучку, чтобы они не бренчали. Проверяем. Закрыли дверь. Закрыли сигнализацию. Эта дверь закрылась. И эта тоже закрылась. Все. Система ниппель. Система работает. Как-то вот так, в общем. Сейчас будем переходить к обшивке. Вот что мы имеем по итогу. Эти все замотали. А вот здесь вот что-то трясется. То есть вот эту вот штучку сейчас будем что-то с ней делать. И вот с этой ерундой сейчас будем тоже что-то делать, чтобы она не тряслась. Так что вот так вот сейчас покажу результат. Ну вот, в принципе, здесь заклеили шумочкой, вот так вот сделали. Конечно, болтается, но уже лучше. Все, уже так не звенит. И вот здесь вот такую вот штучку проложили. Я думаю, бомба. Так, ну вот у нас получается, усилили мы, как усилили, ну, сделали шумоизоляцию клипс, так скажем. Теперь они здесь не болтаются. Допустим, вот это для примера, да, какая-то вот здесь все четко. Вот такими вот уголками. Это карпет, по-моему, был самоклеющийся, то есть на клеевой основе. И вот так приклеивали. Так что как-то вот так вот. Идем дальше. Ну все, правая дверь полностью закончена. Здесь были прикручены саморезики, другие не видно их. Света мало, шайбочками. Были прикручены здесь вот такие вот саморезы по металлу. Дикие. А сюда поставил наподобие вот это вот. Посимпатичней. И держится лучше. Как-то, в общем, вот так вот. Вот, сняли левую обшивку, получается. У нас здесь такая же проблема. Не открывается, получается, не закрывается. Вот она якобы закрылась. Хотя по факту закрылась. Открыть. Ага, работает.
Но все равно что-то на нас моросило. Сейчас будем разбираться, в чем причина. Как я помню, она у нас... Вот она закрыта. Сейчас машина, по идее, закрыта. Но она у нас открывается. Все. Сейчас будем смотреть, в чем дело. Ну вот, закончили со второй дверью. Все сделали точно так же, как и на той. Переходничок. Также фишечку. Провода здесь замотали. Пробуем. Еще не пробовал. Так, машина у нас сейчас получается открыта. Закрываем. Все, она закрылась. Закрыто, отлично. И открыть. Шикарно. Сейчас будем переходить к карте. У нас такая же проблема. Это вот от седова. Это вот от седова. Будем сейчас приклеивать и ставить на место. Ребят, ну вот карта у нас идет. Работа по карте в процессе. Вот эти штучки уже приклеили. Здесь тоже подложили. Сейчас сюда и сюда по кругу будем подкладывать. Вот. Тут дверь я в принципе закончил с сигнализацией, с этим моторчиком. Сейчас доделаем карту, надеваем и проверяем все. Ну вот, в принципе, закончили с ремонтом сигнализации, чтобы двери задние закрывались. Сейчас машинка у нас получается открыта. Закрываем. Закрылась. Открылась. Еще раз. Закрылась. И эта дверь у нас закрыта. Смотрим вторую дверь, вот эту вот заднюю. Все закрыто. Ну, передние так и так закрывались. Открываем. Да что ты будешь делать? Открывайся. Открылась. Дверь у нас открыта. Смотрим следующую дверь. Открыто. Отлично. Еще раз закрыто. Все. На этом ремонт задних дверей на открытие-закрытие в принципе закончен. На этом все. А, нет, еще не все. И вот будет установка аудиосистемы в эту машину. Такой магнитофончик Пионер старый с ауксом, с дисководом, но без флешки. Аукс у него вставляется сзади. Сила, акустика и вот два усилителя. Не знаю, какой из них будет стоять. В качестве этого усилителя есть сомнения. А вот это точно рабочий. Но это мы посмотрим. Все, спасибо за внимание. Подписываемся на канал.